Я видел, э, вас очень потрясло падение Петровского. То есть я, я видел вашу реакцию, когда вы сидели над куполом. Вы видели э, именно это падение? От, откуда вы можете описать его, рассказать, если это вам не тяжело? Ну, я уже видел финальную часть, в общем-то. Я был достаточно далеко. Просто я смотрел... На... Вы с воздуха это видели? Да, я был в воздухе. И, в общем-то, я был на противоположном конце этого старта где-то метров 400 до них было. Ну, я видел вот эту группу ребят, которые, в общем-то, уже летали, летели умирать, потому что ветер их достаточно сильно сносил. И в этот момент я уже увидел, когда складывается, сложился уже купол у Мишки. И он уже циркулем оборота 3 делал и с такой страшной силой влепился в землю, что у меня, конечно, волосы под каской поднялись дыбом. Этот турнир пилотов-парапланеров считается очень неудачным троим из участников придется на несколько недель задержаться в Могилевской больнице. Кто-нибудь внутри? Опа. Как часто такие случаи бывают на соревнованиях? Иногда ни разу. Иногда вот каждое соревнование кто-то где-то сыпется. На один случай, может быть, из 50 участников на соревнованиях бывает. Что ж, несмотря на опасности, пилоты летают. Небо манит. И причину отказаться от полетов находит мало кто из вкусивших радость независимого парения. Иногда спонсор просится покатать. И это вполне реально. Один купол может поднять до трех человек. Этот пилот катал самого президента фирмы-производителя водки Финляндия. Пока что немногие из спортсменов Винницкой области имеют свои парапланеры. Ведь купола и аппараты приходится покупать за свои деньги. Лидеры украинского парапланеризма Феодосия, Донецк, Киев. Просто там уже успели понять, что управляемый полет в слоях атмосферы ничуть не хуже прыжков с моста на резиновом канате, привязанном за ноги индустрия производства парапланеров и начального обучения пилотированию у них уже поставлена на ноги. Дмитрий Перегончук, студия «Спортпро», специально для программы «Винницкий капиталист». Evet, şimdi oranjelere gidiyorum.

снизу остановился пошел все пошел оторвался нормально ну, брал крупным его а вот сейчас уже общий на фоне так еще скалы эти опускается как раз классно, хорошо. Получается, скалы, все, пап. Ось. Я ее веду по параметру. Десятый. Есть десятый. Отлично. Вот, пошел еще один. Да-да-да-да-да. О, как раз три штуки в кадре получается. Сейчас будет, Он, который желтый. Он еще ни разу не стартовал здесь. Он, у него хороший здесь вид сейчас, это дамба. Два пилота с парашютом И тебя. ada yes. побежала. Куда? Там, на той углу, короче, на той углу. Там же сам? Да, Не выключай раз. Посадка тоже... Интересно. Куда? Как, как они готовятся к посадке? За, за год, наверное, да? Нет, я имею в виду техника исполнения. Мы видели, как они стартуют, а как садятся же не видели. Не снимали? Да ну, тоже... Видели, надо. как падает? Да? Садиться не, не так уж, не так легко, как думает. Как да? думает, то есть как слета. они еще будут ну, могут находиться в воздухе после того как у 5 часов закончится уже да, до 7 часов Вашей бороде почти. Да, все, все не бреются, да? Я даже видел доктор, все, все, все уже. Все не бреются, да. да. да так есть какой-то ритуал или так просто? Наверное ритуал. Но ну, у каждого свой ритуал, но похожий просто ритуал. Зачем можно объяснить сегодня уже второе падение? Я одного уже парня Андрея отвел в больницу. Плохой день сегодня для... Вот.